Дан старт с первых метров дистанции бег повел в вторым по ходу лайф, тут же рядом профи и рубин. Довольно резво принимая выводной мускул раб мастер нужен Сергей Акула за 33 секунды первого 400 метров. Участники все дружно сели к ведущий бег к выводному мосту Раду. Вторым по ходу лайф, профи и рубин. Ну, скорее всего, езда будет тактическая по дистанции и на мощный финишный бросок. За 33,7 секунды вторая отметка дистанции очень уверенно работает мускул рап. Делая отметки довольно ровно. Ну вот очень хорошая позиция, посмотрите, у третьего номера профиля, который просматривает двух впереди идущих соперников. За 33,1 одну секунды третья четверть. Без изменений участники работают по дистанции. Ну, зато мы с вами будем видеть мощный захватывающий финиш 400 метров. Кто будет победителем сказать сложно, ну вот посмотрите, выворачивает профиль, захватывает лайфа и, видимо, наяжет борьбу к ведущему бег мускулраду. За 33,3 секунды, вот сейчас Мускура ну, будет отдохнуть. Сейчас будет борьба идти за каждый сантиметр дистанции. Ну, наверное, это правильно. Почему? Потому что нужно навязывать ведущему сопернику пейс. Чтобы не было у него броска на финиш. Ну, приходится профили при этом работать вторым колесом, делая лишние метры. 3, четвертая, пятая четверть за мускураб. За 30, одну и одну десятую секунды была пройдена пятая четверть. Сумеет ли взять профиль на финишной прямой мускураба? Вот вы посмотрите, лайф подтянулся к мускурабу и профиль с поля. Да, ведь выигрывает пока лайф. Сумеет ли профиль обыграть? Нет, впереди лайф.